Після бані ми що робимо? Після бані ми... Кто сказал бухаем? После бани мы квас пьем. А вы верите, вы глядите, мы все в зале. Ну сколько у нас тут, ну, пьяных людей? Зовсім пьяных. Нисколько, правда? Значит, можем мы жить без горелки и веселиться, правда? Можем или нет? А что нам в жизни заминая? Вот как бы все было счастливо. И она, правда? Горелка. Вот. И наступная песня, так само премьера сегодня для вас. Не подумайте, что это мы про Сябе поем. Вот. Она называется «Белорусская тиарозая полька, горы огнем горелочка». С таким уступлением, продолжением и закончением. Верую я, что белорусы без горелки могут жить, и пиво не в пример соседям нашим. Можем мы яйня пить, добро працавать и так жить. Прыгажу своих любить, як треба, а коли на свято выпьем, ну, после концерта, капаем, да? Ты что? Не будем морды бить своим братам. Ага. Ну, оп, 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 оп. Дайте нам громче трохи, ну-ка. Опа. Что белорусы без горелки могут жить, и пиво, например, соседям нашим. Можем мы яйня пить, добро працавать и кончить. Прихожу своих любить, як треба, а коли ж на свято выпьем, тых не будем морды бить своим братам. Верую, что будет добро без горелки у семьи. На равшаке много деток, как счастливые жили. Хай застолье медом льется, а закуски стол тащить. Неси пуху, барматуху, сок томатный будем пить, олей глаз. Ты горы огнем, горелочка, ярким синим полынем. А будем мы правды счастливы кожным новым трезвым днем. Хай сгорит усім сивушечка, сэкономим грошам не станет Беларусь могутною, где возможен тяжкий грех. Поглядим розовым оком на убогое жыццё такое, пераменится адразу и получка, и питьё. Замстошай да помогай, опануем это зло. И отродится наново, и столица, и село. Чисто незалежной от горелки и вина не пошкодить Беларуси ни разруха, ни война. Божьим шляхом будем крочить, строить храмы и любить. Разом темру мы разгоним, як не будем откупить. Ты горы огнем горел,
пташечка ярким синим полынем. Будем мы, браты, счастливыми кожным новым трезвым днем. Хай згорить усім сітушечка, зекономим грошам век. Стане Беларусь могутною, переможа тяжкий грех. О, понимаю, что